Итак, продолжение приключений маленькой синей машинки. Вторая часть. Ой, как же тут весело. Да. Надо прыгать. Ой, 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 извини. Меня всасывает. Я помогу тебе. Ой. Апше. Апше. Не должна так. Ой, вот это закажешь, я поехал лечиться, не домой. Ой, что случилось, дружок? Йо. Помоги, тут эпидемия чихания. Пчихин. Поехали. Нет, к сожалению, это. Ой. Я слышу. Эпидемия заражения. Я не чихаю. Эпидемия. Да он больше не чихает. Он больше не чихает. Ой, я еле поставил, да. Уезжаем. Стоять в клетку тебя. Давай его в клетку. Иди. Да его побью. Бей его. На помощь. Вот тебе, Васька. Хватит. Не больно, я поехал. Мама. Чему поломал? Не помогай ему, не помогай. Пусть так будет. Итак, не захотели помогать даже Ваське. 1950 года. А я хочу помогать. А ты? Тебе хорошо, когда лежишь? Где ты? Я не тут. Чихатель. Отстань. Ой. Спасите, помогите. Я поехал. Вот это сломало. Друзья, помогите Ваське, чтобы тут все вылечилось вообще. Итак, эпидемия, аллергии, всем Ваки. Пока, вообще.